Здравствуйте. Я прочитаю стихотворение Сергея Есенина «Жизнь. Обман с чарующей тоской». Жизнь — обман с чарующей тоскою. Оттого так и сильна она, что своей грубой рукою роковые пишет письмена. Я всегда, когда глаза закрою, говорю, лишь сердце потревожь, жизни обман. Но и она порою украшает радостями ложь. Обратись лицом к седому небу, по луне, гадая о судьбе, успокойся, смертный, и не требуй правды той, что не нужна тебе. Хорошо в черемуховой вьюге думать так, что эта жизнь — стезя. Пусть обманут легкие подруги, пусть изменят легкие друзья, пусть меня ласкают нежным словом, пусть острее бритвы злой язык. Я живу давно на все готовым, ко всему безжалостно привык. Холодят мне душу эти выси. Нет тепла от звездного огня. Те, кого любил я, отреклись. Кем я жил, забыли про меня. Но и все ж, теснимый и гонимый, я, смотря с улыбкой на зарю, на земле мне близкой и любимый, эту жизнь за все благодарю.